Что я хочу сказать? В XVII веке грянула великая катастрофа у нас в России, и началась гражданская война, которую вело государство против тех, кто не принял тех новин, которые были навязаны, ну, скажем, пристрастием к греческим тонкостям богослужения. Вот эти новины не были значительными, и, может быть, не стоило из-за них производить, но потрясают совершенно жестокость, например, царских указов царевны Софьи. Это просто какая-то запредельная жестокость к своему собственному народу. И в результате этой катастрофы я должен сказать, что огонек нашего музыкального творчества как бы угас, церковного я имею в виду. Это не значит, что творчества не было. Оно было, но оно уже приобрело другой светский характер, оно не было церковным. Достаточно хотя бы вспомнить другой вопиющий пример, который мы знаем. Вот кто был в Владимире и видел Успенский собор, там замечательные фрески Андрея Рублева и совершенно немыслимый иконостас с какой-то безумной сенью над престолом. Настолько все это не вяжется с общим обликом Успенского собора, с его древностью, хотя его родной собор находится в одном из сельских храмов и до сих пор цел, можно было бы его восстановить. Но было время такое, когда вместо Бога стал человек в центре внимания, и появилась масса светских композиторов. Вот. И знаменный распев, по сути дела, был потихонечку похоронен. Но была одна светлая традиция – это Московский Успенский собор. Там пение было столповое, знаменное. Вот. Пели только мужчины, а служащее духовенство были только басы. Эта традиция существовала до закрытия Успенского собора в 18 году, пока там еще, так сказать, революция не полностью вступила в свои права. И эта традиция была нарушена уже в наше время, когда Успенский собор передали, и пение там стало произвольное, и, конечно, уже не было речи о служащем духовенстве только басы, подчас и чисто петушиные возгласы там раздавались. Вот. Поэтому мы немножко, вернее, потихоньку теряем свою культуру.